В эфире программа «Итоги дня». Расскажу о самых заметных событиях уходящего дня. С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. Путин назначил выборы в Госдуму на 20 сентября. В них впервые примут участие жители Донбасса и Новороссии. В больнице Якутии поступит 16 единиц оборудования на сумму более 30 миллионов рублей. Выпускники Мирнинского регионального технологического колледжа получат сразу несколько компетенций. В Якутии продолжается борьба с тихим убийцей, ведется работа с пациентами с сахарным диабетом. В Якутске стартовала 15-я спартакиада по адаптивным видам спорта «Джулур». Путин назначил выборы в Госдуму на 20 сентября. В них впервые примут участие жители Донбасса и Новороссии. Помимо выборов депутатов Госдумы, в единый день голосования предполагается провести более 2200 избирательных кампаний разного уровня. По их итогам планируется заместить около 20 700 депутатских мандатов и выборных должностей. В числе этих кампаний пройдут выборы глав 11 регионов, из них 8 прямые, и еще в 3 субъектах высших должностных лиц изберут законодательные собрания. Выборы депутатов законодательных органов субъектов России планируется провести в 39 регионах. Арсений Николаев провел рабочую встречу с руководством Государственного собрания, в ходе которой были обсуждены ключевые вопросы предстоящего пленарного заседания парламента. Одним из главных вопросов заседания станет ежегодный отчет главы Якутии о результатах деятельности правительства за 2025 год. Особое внимание участники встречи уделили вопросу внесения изменений в стратегию социально-экономического развития. Глава республики отметил, что документ имеет принципиальное значение для определения приоритетов и направлений развития на ближайшие годы с учетом происходящих изменений в экономике страны и региона. На встрече была затронута и текущая экономическая ситуация. Несмотря на сохранение продолжительной динамики в ключевых отраслях экономики, регион продолжает работать в условиях внешних экономических ограничений. Строительство Ленского моста вышло в русло реки. Сейчас специалисты ведут дноуглубительные работы в точке установки кофердама. Окончание весеннего половодья на реке Лени открыло для строителей Ленского моста доступ к работам непосредственно в русле. Всего на строительстве мостового перехода планируется использовать до 15 судов разных классов. Особенности строительства Ленского моста, обусловленные климатом арктической зоны, требуют неординарных технологических решений и привлечения высококлассных специалистов. К примеру, в речной операции по выводу первого кофердама в русло реки было задействовано 120 человек. Подобного опыта еще не было в отечественном мостостроении. В Якутии стартовал навигационный период. Так, с 14 июня движение маломерных судов разрешено на водных объектах Абыйского и Устьянского районов. 16 июня в Алаиховском, Анабарском, Булунском районах, за исключением залива Ниелова, где навигация будет открыта с 23 июля. В целях обеспечения безопасности граждан, снижения количества несчастных случаев и гибели людей на водных объектах инспекторы центра ГИМС регулярно проводят профилактические выезды по водным объектам республики и патрулирование. Сегодня состоялось торжественное вручение именных ножей от главы республики участникам СВО и встреча с учащимися цифрового колледжа «Синергия». Подробнее расскажет Анастасия Пуляева. 3 ветеранам спецоперации вручили именные ножи и 2 передали удостоверение о членстве в Ассоциации ветеранов СВО Якутии. После награждения состоялась встреча с учащимися цифрового колледжа «Синергия», в рамках которой герои поделились со студентами своим опытом. Кратко расскажем, что такое патриотизм. Вот сейчас и поделимся каким-нибудь опытом. И расскажем также про наши боевые действия. И сейчас нынешнее поколение сейчас, с 18 лет сейчас поедут в армию. Так что и расскажем и про армейскую жизнь. Молодежь должен развиваться, продвигаться на свое будущее. Да? Лучше развивать город, нашу республику. Такие встречи – важная часть работы центра. Сегодня на площади более 3000 квадратных метров свою деятельность ведет 12 ведущих молодежных организаций резидентов. Инфраструктура патриотов включает в себя рабочую зону с компьютерами, медиастудии, спортивный зал и концертную площадку на 250 мест. Мы хотим работать с детскими нашими лагерями,
предоставлять услуги там у нас и по роллердрому, и по разным еще. У нас роллердром трансформируемый, слава богу, мы можем убирать и рампы, можем обратно поставить, поэтому мы делаем там разные мероприятия. Многофункциональный центр работает круглый год. Проект, созданный при федеральной поддержке, помогает молодым людям развивать идеи и реализовывать свой потенциал в современной среде. Анастасия Пуляева, Артумен Наговицын, Якутск. В больнице Якутии поступят 16 единиц реабилитационного оборудования на сумму более 30 миллионов рублей. Новую технику получат Национальный центр медицины и столичная поликлиника номер 1, а Мегино-Кангаласская и Сунтарская ЦРБ направят дополнительные средства на переоснащение центров здоровья. Всего в текущем году медучреждения республики планируют закупить 58 единиц современной техники, на что выделено около 220 миллионов рублей. В Якутии продолжается борьба с тихим убийцей. В рамках национального проекта «Продолжительная и активная жизнь» ведется работа с пациентами с сахарным диабетом. Вероника Таюрская продолжит тему. Сахарный диабет не приговор. В этом уверена Аина. Девушке поставили диагноз первой степени еще в юности. С тех пор она привязана к аппарату, позволяющему поддерживать инсулин в крови на должном уровне. Ежегодно Аина должна проходить обследование в стационаре регионального эндокринологического центра. Сахарный диабет первого типа я болею уже 19-й год. С 16 лет заболела, потом сначала детское отделение, потом уже после достижения 18 лет направили сюда, взрослую. О диабете мы узнали в 2007 году. У моей матери сахарный диабет второго типа, и подозрения на это, симптомы были. Взяли мы в то время, я жила в Илусе, и сдали анализ, и вот там и выявился у меня, что сахарный диабет. Сегодня все 100% больных с сахарным диабетом первого типа из числа нуждающихся находятся под диспансерным наблюдением с использованием систем непрерывного мониторинга глюкозы. Все те, кто сталкивается с этим недугом, проходят специализированную школу, позволяющую скорректировать свое питание. Через нее прошло уже более 4000 пациентов. Кроме данного направления, в учреждении есть собственный кабинет диабетической ретинопатии с лазерной операционной, а также кабинет диабетической стопы. В центре работает круглосуточный стационар на 40 койко-мест. По маршрутизации мы принимаем пациентов со всей республики, не только с города Якутска. Сюда обращаются пациенты, конечно же, в первую очередь пациенты, имеющие сахарный диабет первого и второго типа. Это пациенты, которые имеют уже осложнения в виде диабетической ретинопатии, в виде диабетической стопы, других нарушений, осложнений сахарного диабета. В рамках федерального проекта «Борьба с сахарным диабетом» наш кабинет офтальмолога, кабинет диабетической ретинопатии был очень хорошо оснащен. Мы получили очень такое передовое медицинское оборудование. До конца этого года региональный эндокринологический центр откроется в Мирнинской центральной больнице. В следующем году в Нерюнгринской ЦРБ. В 2028 году собственный центр распахнет свои двери в республиканской больнице номер 2. Таким образом, количество региональных эндокринологических отделений в Якутии достигнет 4. Вероника Таюрская, Владимир Павлов, Якутск. Охотников Якутии предупредили о штрафах за несвоевременную сдачу разрешений. Минэкология Якутии призывает охотников республики к своевременной сдаче разрешений на права добычи охотничьих ресурсов. В противном случае нарушителей ждет штраф и отказ в получении очередных разрешений на 1 год. При этом возврат разрешений с помощью электронной почты либо мессенджеров не предусмотрен. И все искусственное нам чуждо. С 1 сентября в России бриллиантами смогут называться только природные алмазы. Как это повлияет на отечественный рынок в целом и якутских ювелиров в частности, расскажем в следующем материале. Если кольцо, то, конечно, с бриллиантами. Это вам скажет любая девушка. Вот только как отличить созданный природой, а значит дорогой алмаз, от его дешевого аналога, выращенного в лаборатории? Даже для самых насмотренных экспертов это трудная задача. Нет, никак нет. Даже мы не можем вот так просто взять и сразу сказать, что это натуральный, выращенный. Я никак не могу сказать. Это надо в лаборатории под химическим анализом все посмотреть, только тогда можно сказать.
Так что изготовить украшение из синтетического алмаза, а продать его по цене натурального проще пареной репы. Новые правила нужны как раз для того, чтобы потребитель не попал в капкан недобросовестного ювелира. И никаких маркетинговых уловок. Слова вроде «настоящий», «подлинный» и «драгоценный» к синтетическим камням применять теперь тоже нельзя. Ведь ценностью может обладать не массово производимый, а уникальный ресурс. Природные алмазы исчерпаемы. Каждым годом будет добываться меньше. Это будет все большей редкостью. Ну, наверное, не на горизонте ближайших лет, но на горизонте 10-15 лет. Наша компания обладает почти 2/3 запасов мировых. Поэтому мы с уверенностью смотрим в будущее на десятки лет, в то время как основные африканские, канадские месторождения будут истощаться. Глобальные тренды говорят о том, что от синтетических алмазов нам никуда не деться. По разным оценкам, около 60% мирового рынка занимают камни из пробирки. Все же у них есть бесспорные преимущества. Более демократичная цена с идеальным цветом и чистотой. Но каждому свое. В якутских ювелирных салонах можно найти украшения на ваш вкус и кошелек. В нашей сети мы в основном используем лабораторные бриллианты, так как на них сейчас идет активный рост спроса. Поэтому сейчас мы начали ассортимент больше увеличивать в сторону лабораторных бриллиантов. В нашем ассортименте изделия с выращенными бриллиантами составляют всего 3-4% от общего объема украшений с бриллиантами. Большим спросом у нас по-прежнему пользуются изделия с натуральными бриллиантами. Покупатель к новинке, выращенным камням, пока относится с определенной долей недоверия. Аксакалы ювелирной отрасли считают, что рано или поздно плюсы синтетических бриллиантов убедят и самых больших скептиков. Я думаю, в дальнейшем когда-то будут, наверное, алмазы перестанут добывать. Чисто для технических нужд, может, они будут, а вот для ювелирки они будут выращены. У теории, что синтетическое заменит настоящее, есть и противники. Трудный процесс добычи и неповторимость делает натуральный камень роскошью и хорошей инвестицией. Жесткая маркировка – шаг в сторону разграничения, а значит и мирного сосуществования всех видов бриллиантов. Прагматичные и рачительные предпочтут синтетику. Эстеты и инвесторы остановятся на природном материале. Выбор остается за вами. Ржана Гармаева, Владимир Павлов, Джилустан Иннокентьев, Якутск. В столице республики стартовал конкурс «Лучший по профессии» в номинации «Агрономия». За пальму первенства поборются 5 специалистов из разных районов Якутии. Соревнования пройдут в 2 этапа. В первый день участники покажут теоретические знания. Второй день полностью посвящен практике. Он развернется в селе Актемцы Хангалахского улуса. Победитель регионального этапа получит право представлять республику на федеральном финале, который состоится в июле в Мордовии. Я решил принять участие в конкурсе, чтобы проверить свои профессиональные навыки. В прошлом году я участвовал в региональном и федеральном этапах. В федеральном этапе были мелкие недочеты, и в этом году, исправив данные недочеты, планирую участвовать во второй раз. В этом году конкуренция достойная. Региональный технологический колледж в этом году заканчивают 305 выпускников по 9 направлениям и 8 профессиям технического профиля. Это мощный вклад в развитие экономики региона, ведь каждый студент здесь получает сразу несколько компетенций. Подробнее далее. Выпускники Мирнинского регионального технического колледжа проявляют себя как квалифицированные специалисты с высоким уровнем теоретической подготовки и готовностью моментально применять знания на практике. Особое внимание уделяется поддержке выпускников за теми, кто уходит в армию. Рабочее место сохраняется, обеспечивая плавный переход на новый этап жизни. Учусь на красный диплом. Сходил на практику недавно по программе «Учусь и работаю». Проработал год. Место за мной осталось. После армии я приду и буду работать в компании «Лорос» по этой же профессии. Почему я выбрал эту профессию? Потому что из всех списков мне понравилась эта профессия из-за того, что была повышенная зарплата.
Общая успеваемость по колледжу традиционно высокая – 100%. Но что еще важнее, качественный показатель знаний достиг 84%. А программа подготовки специалистов среднего звена этот показатель составил впечатляющие 90%. Эти цифры – яркое свидетельство эффективности учебного процесса и преданности своему делу преподавательского состава. Я учусь на специальности информационной системы и программирования. На самом деле я долго думала, кем стать в будущем. И после 9 класса, хоть я и училась на отлично, решила попробовать себя в колледже. Ну, хотя бы просто попробовать, а потом высшую специальность уже какую-нибудь другую выбрать. И вот, поучившись на этой специальности, мне она очень сильно понравилась, и поэтому я думаю продолжать дальнейшее обучение уже и на высшую основу. Мирнинский региональный технический колледж продолжает традиции качества, готовя новое поколение квалифицированных специалистов, готовых решать самые сложные задачи и внести свой вклад в процветание региона. Уже с 20 июня колледж готов принять новых студентов на 400 бюджетных мест по 10 образовательным направлениям. Анна Васильева, Мирный. Реабилитационного центра для несовершеннолетних «Тукам» в Алданском районе больше нет. Он вошел в структуру Центра содействия семейному воспитанию, став отделением профилактики. Его основной задачей осталась комплексная работа с семьями. Коллеги продолжат тему. Наступили долгожданные каникулы, и теперь веселым играм, творческим занятиям и чтению книг ребятишки, проживающие в стационаре отделения профилактики Алданского центра содействия семейному воспитанию, могут посвящать сколько угодно времени. Отделение профилактики при центре образовалось в ноябре минувшего года в результате присоединения к структуре учреждения социально-реабилитационного центра для несовершеннолетних «Тукаам». Тогда же состоялся переезд детей и педагогов. У нас было разделение, стационарное отделение находилось в Верхнем Куранахе. Сейчас мы все работаем в одном здании, как бы это упростило работу. Здесь нас встретили очень тепло и радужно. Напомним, вопрос необходимости здания для реабилитационного центра остро стоял много лет. Ранее Тукаам находился в отдаленном микрорайоне Дражном. В 2014 году, после обрушения стены в корпусе, где располагалось стационарное отделение, воспитанники были экстренно переведены в помещение детского сада поселка Верхний Куранах. Отдаленность от города затрудняла выполнение многих задач. К тому же администрация учреждения осталась в Алдане. Она по-прежнему размещалась в цокольном этаже жилого дома. С переездом в здание Центра содействия семейному устройству эффективность работы с детьми и подростками повысилась. Плюс здесь еще у нас есть логопед, дополнительные психологи. Здесь у нас дети посещают кружки дополнительные при центре, как бы все возможные секции спортивные. Основные задачи отделения профилактики остались теми же, которые стояли перед педагогами реабилитационного центра. Это предупреждение неблагополучия и социального сиротства. Приоритет ставится на сохранение здоровья и благополучия детей. Если в семье сложилась тяжелая жизненная ситуация, ребенок может временно проживать в центре. Различного рода помощь, социальная, консультативная или сопроводительная, также оказывается родителям. Центр «Тукам» работает с семьями, работает с детьми, с семьями, которые идут на исправление, родители, которые заинтересованы в сохранении своей семьи, да, и сохранении нахождения детей в семье. Комплексная работа с семьями проводится очень большая, но есть, конечно, и отрицательные результаты. И в таких случаях дети остаются в нашем центре, но работа продолжается. Даже при ограничении родителей в родительских правах работа с такими родителями продолжается. В настоящее время в стационаре отделения профилактики находятся чуть более 10 детей и подростков. Причины, по которым ребенок временно не может проживать с родителями, различные. В части случаев для решения возникших в семьях проблем сотрудники центра привлекают иные структуры и ведомства. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан.
Самые юные жители Якутии переосмыслили хорошо знакомые им сказки. В Национальной библиотеке республики прошли пушкинские чтения, посвященные 277-летию великого писателя. Так, воспитанники летних лагерей разных возрастов ознакомились со сказкой о рыбаке и рыбке, а затем провели совместные обсуждения прочитанного. Заглавной темой дискуссии стала мудрость Пушкина в сказке, любовь и даже понятие абсолютного эгоизма. При этом такие серьезные вопросы были подняты в игровой форме, понятные для каждого ребенка. Как отметили организаторы мероприятия, их главная задача – популяризация чтения среди подрастающего поколения. Цель в том, чтобы дети читали. Да, это получается, с одной стороны, просветительское, образовательное, да, и мы продвигаем чтение, потому что сейчас дети мало читают, да, и самое главное, они не только мало читают, но также и мало обсуждают. Да, когда вот мы читаем, потом мы обсуждаем. В Якутске в историческом парке «Россия. Моя история» открылась выставка, посвященная 150-летию Союза театральных деятелей России. Экспозиция знакомит посетителей с ключевыми этапами развития отечественного театра и одновременно раскрывает богатую театральную историю Якутии. Подробности в материале Лилии Бурцевой. Выставка объединяет архивные материалы театров республики и документы, связанные с работой Союза театральных деятелей Якутии. Благодаря мультимедийным стендам, сенсорным экранам и виртуальным книгам посетители могут буквально погрузиться в историю. Экспозиция открывает малоизвестные страницы жизни российских театров и знакомит с людьми, чьи имена навсегда вписаны в историю сцены. Узнать какие-то не совсем известные истории театральной жизни нашей страны, о тех постановках, уникальных каких-то интересных ситуациях и тех людях, которые вершат вот эту историю и сегодняшнюю историю нашего театра. Здесь вы найдете 150 историй судеб, артистов, режиссеров, людей, которые работали в театре в разные времена и сегодня. Этим очень ценна наша выставка. Выставка носит федеральный статус и работает в 26 городах страны. Однако именно в Якутске проект получил уникальное региональное наполнение. Отдельный раздел посвящен истории театров республики и людям, внесшим вклад в их развитие. Организаторы уверены, экспозиция будет интересна как профессионалам, так и тем, кто только начинает знакомство с миром театра. Выставка совершенно уникальная, и обязательно стоит прийти, тем более лето, да, пора отпусков. Те, кто приедет в Якутск с абитуриентами, для поступающих в вузы, это очень важная информация, мне кажется, что надо обязательно прийти и посмотреть эту выставку. За каждым стендом выставки стоит большая исследовательская работа. Биографии театральных деятелей и редкие фотографии собирались вручную из архивов разных лет. Только на подготовку материалов для одного из разделов ушла неделя, тогда как систематизация и сохранение архивов ведется уже порядка 3 лет. Конечно, архивный материал у нас очень большой, огромное количество людей у нас работало, а задача была собрать материалы именно о людях, об артистах, режиссерах, художниках, кто в нашем театре работал. Конечно, за 135 лет что-то утеряно было, поэтому все эти сотни, тысячи имен уже, наверное, все сложно собрать. Но самые яркие остались. И моя задача была собрать краткие биографические данные о каждом артисте, то есть унифицировать это все дело и подобрать фотографии. Сохранение памяти о людях, создававших театральное искусство, остается одной из главных задач проекта. Выставка позволяет увидеть историю не только через события и постановки, но и через судьбы конкретных людей. Посетить экспозицию можно до конца августа. Вход для всех желающих бесплатный. Лилия Бурцева, Джулстан Иннокентьев, Якутск. В дни празднования Исеха Туймады 2026, который пройдет 27 и 28 июня в местности Усть-Хатын, вводятся строгие меры безопасности. Как сообщили в администрации Якутска, на территории проведения мероприятий запрещена видеосъемка с использованием дронов без специального разрешения, а также использование газовых баллонов и баллонов со сжатым воздухом. Кроме того, предпринимателям напомнили о полном запрете на продажу алкогольной продукции и пива. Данные ограничения направлены на обеспечение общественного порядка и безопасности гостей праздника. В Якутске стартовала спартакиада по адаптивным видам спорта «Джулур». Более 200 спортсменов из 19 районов республики вышли на старт легкоатлетической программы. В первый соревновательный день разыграны медали в беге на 100 и 200 метров, гонки на колясках и толкание ядра. Подробности далее.
На дорожках стадиона Туймада развернулась борьба за первые комплекты наград. В соревнованиях участвуют спортсмены с разным уровнем подготовки, но всех объединяет стремление показать свой максимум на республиканском уровне. Приехали сюда выступать в количестве 36 человек Хангаласского района. На все 7 видов спорта представлены. Хотелось бы войти в тройку, да, потому что у нас группа сильная. Да, город Якутск, Белюйский улус очень сильный, да, Мегино-Хангаласский улус. Поэтому хотелось бы в тройку войти. Команды районов представлены во всех дисциплинах легкой атлетики. В борьбе за призовые места участвуют как традиционно сильные сборные, так и новые участники спартакиады. Мы приехали с Унтарского района. Нас 38 спортсменов. Мы постараемся, да, выиграть. Хотя бы в тройке хотим. Конечно, это у нас мечта. По словам организаторов, адаптивный спорт в республике продолжает развиваться, а интерес к соревнованиям растет с каждым годом. С каждым годом заинтересованность районов, да, интерес спортсменов к нашим соревнованиям, к адаптивному спорту растет. Это не может не радовать. Я сам, как старший тренер сборной республики, очень рад этому. И благодаря этой спартакиаде у нас появляются новые имена. Одну из самых многочисленных команд на спартакиаде выставила Якутск, около 60 спортсменов. Честно признаюсь, бегать это не мое. Мой вид – это прыжки в длину, но между соревнованиями, между сезонами вот с тренером разбавляем бегами 100-200 метров. Честно, мои конкуренты бежали в первом забеге, я был во втором, но мы с ними встретимся в финале и там выясним, кто чемпион соревнований. Зрелищной частью программы стали гонки на колясках. Здесь борьба за каждую секунду на дистанции идет до самого финиша. Бронзовую медаль в 100-метровке завоевала представительница Среднеколымского района Галина Лаптева. Соперники, конечно, они тренированные, титулованные. Я первый раз, но третье место я все-таки заняла. Соревнования по легкой атлетике продолжатся в ближайшие дни. Спортсменам предстоят старты на дистанциях 400 и 800 метров, а также состязания по волейболу сидя, настольному теннису и пулевой стрельбе. Ну а завершится спартакиада 19 июня. Даяна Федорова, Станислав Потапов, Якутск. Так и мы видели уходящий день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. Всего хорошего и до встречи в эфире.